Расставить. Причем частная фирма Которая пытается все это получить Своих механиков не имеет Поэтому проводит разговоры Агитацию Чтобы эти механики перешли туда Договор у нас 217 год СТП Значит, демпфик, компания должна понять договора Которые были подписаны раньше Говорим

Свой Имея красота. свою организацию, проводится тендер какой для частных филм. Вообще непонятно. А смысл мы видим в том, что -то, хотят приватизировать вот этот центр. И ну, кому-то, конечно, очень... Потому будет, кажется, вот вы а, а, очень Наша налог... налоги. Это зарплата учителя, это а, да. и прочее, прочее. Все это белое, все это законно. Зарплаты тоже были законные. А, и... У нас более августрия 10 августрия августрия августрия. человек, это участники АТО, принимают августрия. там участие. А руководство ваше? Руководство наше да, боремся. А, Кто-то и до плеча не пускает его туда, идут, и тут, ну, ничего не получается. Почему? потому что они, они же тщательно... Ну, вот и все. И я, я, мы, мы понимаем так, что если наш директор начнет выступать, то ему скажут...

все притворите. Дело в том, что остановлено, остановлено финансирование нашей организации. По Балоне много лифтов стоит просто из-за того, что мы не в состоянии закупить запчасти, чтобы запустить эти лифты. Люди ходят в мешко. Край двигателя, они стоят тысячи перемотка. Мы не можем это делать, потому что финансирование полностью отсутствует. А люди приходят, показывают квитанцию, говорят, мы за квартиры платим. Мы коммунальные платим. где Пожалуйста, ремонтируйте лифт. А чем же же ремонтировать, если финансирование... Много лифтов разворовано. Украденного, как вы Контакты с контакторов. Все это закупать не на что. Когда финансирование... было? хорошо стоять. Идеально не было. Они даже деньги не которые люди просто расщепление. По расщепление. Нет, ты поступай, Заблокировали все. Шесть тысяч бросить в день. Это уже по второму кругу. Уже раз такая оборудование была. Когда у нас... Было, когда была нет. Было... или было. нам была задолженность от этих бойцов несколько миллионов, там 5 или 6. Значит, похерили все это, э, -э, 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 -э расформировали, вот, и э, -э пропали деньги эти. Она part. Теперь второй раунд, то же самое. Абсолютно задолженности платить, а разформировать. И привезли благодаря их в упадок. Нечего ремонтировать. Сейчас люди будут падать в шахты, будут несчастные случаи. Почему? Потому что нет финансирования сознательная кража денег наших. Из нашего бюджета организации воруют деньги. Вот и все. Никому это не интересно. Это господин может выйти. А Нет, Потому что у нас, они все собрались. Потому что, чтобы не все работали да. в Волонском то трохи людей осталось. Понимаете? Вот будет тут

которая пока формально победила этот тендер, не имеет механиков, происходит агитация наших механиков всех полностью перейти в эту частную фирму, потому что своих для обслуживания данных и только... В общем, за что боролись на Но Майдане непонятно. Не непонятно. Не